Иран минирует Ормузский пролив. Готовы несколько тысяч снарядов. Это может перекрыть поставки нефти на годы. Кэролайн Левитт от имени Трампа обещает американцам, что после победы над Ираном цены на бензин непременно снизятся. Наглядная иранская агитация и пропаганда на улицах Тегерана. Смесь кукрыниксов с французскими революционными художниками. Два покойных аятоллы передают флаг исламистского Ирана новому Рахбару. Посол Ирана в ООН обвинил Соединенные Штаты в гибели 1300 гражданских. Цены на нефть и газ то вверх, то вниз, как американские горки. Сколько будет стоить бензин и дизель, пока идет война с Ираном? Неожиданный эффект войны. Индийские производители риса басмати на грани банкротства не могут доставить товар покупателям. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. США усилили удары по иранским морским объектам и минирующим судам у Ормузского пролива. Центральное командование опубликовало видео, где, как утверждается, уничтожены 16 иранских минных судов. Американская сторона также ударила по иранским военным кораблям, включая корветы класса «Шахид Сулеймани», подводную лодку и несколько малых судов. В то же время Израиль продолжает авиаудары по Тегерану и Тибризу. Первая волна ударов была направлена по военным объектам и комплексу базических сил, а целью последующих ударов называют повреждение ключевых возможностей иранского режима. Иран сообщает о сбитии 104 дронов, в том числе «Хермес», «Херон», «Орбитер» и МК-9, утверждая, что 95% дронов были сбиты или перехвачены до завершения миссии. Саудовская Аравия ведет переговоры о закупке украинских перехватчиков и систем радиоэлектронной борьбы, изучая методы Киева по противодействию дронам, включая перехват и глушение сигналов. Администрация Трампа попросила Израиль воздержаться от ударов по энергетической инфраструктуре Ирана, чтобы не пострадали гражданские и не выросли мировые цены на нефть. В то же время иранский корпус стражей Исламской революции заявил, что разрушил центр спутниковой связи Хайла южнее Тель-Авива с помощью ударных дронов, что, по их словам, нарушило связи между израильскими авиабазами и истребителями. Иран начал минировать Ормузский пролив, пытаясь сделать непригодной для судоходства ключевую водную артерию, через которую проходит около 20% мировых поставок нефти и газа, сообщает американская разведка. Эксперты по вопросам безопасности отмечают, что иранские лодки в проливе способны брать на борт 2-3 морские мины, а общий арсенал страны оценивается от 2 до 6 тысяч мин, включая российские и китайские. Секретарь Совета по национальной безопасности Ирана Али Лариджани заявил, что Ормузский пролив может стать либо проливом мира и процветания для всех, либо проливом поражения и страданий для разжигателей войны. Пролив фактически закрыт после ударов Ирана по судам в ответ на авиаудары США и Израиля. Тегеран угрожает заблокировать пролив в ответ на любые атаки. Президент США Дональд Трамп в соцсети потребовал немедленно разминировать Ормузский пролив, предупредив о беспрецедентных военных последствиях для Ирана в случае отказа. Если Иран установил какие-либо мины в Ормузском проливе, и у нас нет сообщений об этом, мы требуем их немедленного обезвреживания. Если по какой-либо причине были установлены мины, и они не будут немедленно обезврежены, военные последствия для Ирана достигнут невиданного ранее уровня. Если же, с другой стороны, они обезвредят то, что могло быть установлено, это будет огромным шагом в правильном направлении. Президент Дональд Трамп. Позже Дональд Трамп сообщил, что американский флот уничтожил 10 иранских лодок, которые могли использоваться для установки морских мин. Рад сообщить, что за последние несколько часов мы поразили и полностью уничтожили 10 неактивных лодок или судов для установки мин. Дальше больше. Днем ранее министр энергетики США Крис Райт сообщил, что американский флот обеспечил проход одного танкера через пролив для поставок нефти на мировые рынки. Позже сообщение Райта было удалено, а информация аннулирована Белым домом. Однако в любом случае проводка одного танкера это не решило бы проблему глобальных поставок. Дестабилизация энергетических рынков является частью иранского плана давления на США и Израиль, чтобы вынудить их прекратить атаки из-за высокой стоимости военных действий. Согласно данным судовых трекеров, гигантский танкер с 2 миллионами баррелей иранской нефти прошел через пролив 9 марта, направляясь в Китай, а с начала американо-израильских ударов 28 февраля через Ормузский пролив было отправлено как минимум 11 миллионов баррелей иранской нефти и нефтепродуктов. Белый дом заявил во вторник, что цены на нефть и газ для американцев упадут, как только цели совместной израильско-американской военной операции против Ирана будут достигнуты. Пентагон продолжает угрожать более жесткими ударами по Ирану, пока поставки нефти не будут восстановлены. Пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левитт подчеркнула, что война с Ираном приведет к снижению стоимости топлива на годы вперед.
Президент Трамп был полностью готов к тому, что незаконный иранский режим попытается нарушить работу мировых рынков. Именно поэтому президент Трамп и его энергетическая команда планировали это задолго до удара и быстро начали решать эти временные нарушения. До сих пор администрация Трампа предложила страхование политических рисков для танкеров, работающих в заливе. Президент и его энергетическая команда внимательно следят за рынками, общаются с лидерами отрасли, и вооруженные силы США разрабатывают дополнительные варианты, следуя указанию президента продолжать держать Ормузский пролив открытым. Я не буду озвучивать, как эти варианты выглядят, но просто знайте, что президент не боится их использовать. Будьте уверены, американский народ, недавнее повышение цен на нефть и газ временное, и эта операция приведет к снижению цен на бензин в долгосрочном плане. Как только национальные цели безопасности операции Epic Fury будут полностью достижимы, американцы увидят, как цены на нефть и газ быстро упадут, возможно, даже ниже, чем они были до начала операции. И мы будем жить в мире, где Иран больше не сможет угрожать Соединенным Штатам или нашим союзникам ядерной бомбой. Можете объяснить, почему министр энергетики разместил и, похоже, затем удалил пост в X, в котором говорилось, что ВМС США сопровождали нефтяной танкер через Ормузский пролив? Да, я была уведомлена об этом посте. У меня не было возможности поговорить об этом напрямую с министром энергетики. Однако я знаю, что пост был удален довольно быстро, и я могу подтвердить, что ВМС США не сопровождали танкер или судно на данный момент, хотя, конечно, это опция. Президент сказал, что он обязательно воспользуется ею, если и когда это будет необходимо, в подходящее время. Что касается нефтяных санкций, президент сказал, что некоторые санкции будут сняты. Это будут санкции против Венесуэлы и России. Можете ли вы дать какие-то конкретные детали и сроки? Конечно, я знаю, что это то, что Министерство финансов и энергетическая команда президента продолжают обсуждать, и они в конечном итоге проконсультируются с президентом перед принятием решений. У меня нет никаких объявлений о новых санкциях или об отмене новых санкций для вас сегодня. Новый виток конфликта на Ближнем Востоке уже ударил по мировой энергетике. После ударов по иранской инфраструктуре один из ключевых маршрутов мировой торговли нефтью оказался фактически парализован. Аналитики называют происходящее беспрецедентным шоком для энергетического рынка. Если поставки через пролив остановлены, на рынке возникает физический дефицит. Танкеры не могут выйти из Персидского залива, а экспортерам приходится сокращать добычу, потому что хранилища быстро заполняются. Ситуацию усугубляет и рынок газа. Это действительно беспрецедентный сбой в поставках нефти и газа на мировые рынки. Мы и раньше видели нефтяные шоки и перебои с поставками, но никогда раньше все 20 миллионов баррелей нефти в день, включая сырую нефть и нефтепродукты, которые поступают из Персидского залива через узкий Ормузский пролив, не были почти полностью перекрыты более чем на неделю. Такого никогда раньше не происходило. Почему важны 20 миллионов баррелей в день? Потому что это пятая часть всего, что потребляет планета. В мире используется около 100 миллионов баррелей нефти в день, а 20 миллионов — это, как вы понимаете, 20% от этого объема. Поэтому это огромный удар по попыткам сдерживать цены. На самом деле цены будут вынуждены расти, потому что предложение сократилось. Это также крайне важно для природного газа, потому что Катар, одна из стран Персидского залива, экспортирует 10 миллиардов кубических футов сжиженного природного газа в день, что тоже составляет около 20% этого рынка. Когда происходят такие огромные падения предложения, из которых нам придется выбираться после окончания войны и восстановления безопасного прохода экспортных танкеров, мы уже видим, что трейдеры серьезно обеспокоены дефицитом поставок. Тем временем европейские фондовые рынки во вторник выросли. После того, как инвесторы отреагировали на заявление президента США Дональда Трампа о возможном скором завершении войны на Ближнем Востоке. Паневропейский индекс прибавил 1,9%, достигнув 606,26 пункта по состоянию на 8 часов, после того, как накануне закрылся на самом низком уровне более чем за 2 месяца. Немецкий индекс DAX открылся на уровне 23 886,38 пункта, поднявшись на 533,25 пункта или 2,28%. Сегодня на фондовом рынке приятный, почти весенний день. Причина в том, что президент США Дональд Трамп говорит о скором завершении войны. Это означает, что цены на нефть могут снизиться, а Ормузский пролив снова откроется. А нефть по-прежнему остается одной из важнейших смазок для мировой экономики. Я ожидаю, что сейчас продолжаются попытки завершить эту войну. При этом стороны пытаются сохранить лицо, что всегда сложно.
сложно во время конфликта. Но ни одна из сторон не заинтересована в долгой войне, потому что в итоге проиграют все. Поэтому существует сильное желание постепенно свернуть конфликт. Дикой картой здесь является Китай. Во-первых, он союзник Ирана, а во-вторых, ему нужна нефть из региона. Поэтому Пекин может оказывать давление на Тегеран. На фоне войны в Иране цены на нефть скачут. Фьючерсы на Brent во время торгов подскакивали почти на 30%, достигнув максимума с 2022 года. При этом фондовые рынки реагируют крайне нервно. После падения накануне азиатские биржи начали отыгрывать потери. Японский индекс Nikkei 225 вырос более чем на 1,5%. Южнокорейский Kospi прибавил свыше 5%, гонконгский Hang Seng индекс также открылся ростом. Но для обычных потребителей последствия уже ощутимы. Средняя цена бензина в США за неделю выросла более чем на 16%. В Калифорнии на некоторых заправках цена уже превышает от 5 до 6 долларов за галлон. Они ужасные. Слишком дорогие, очень высокие. Просто слишком высокие, понимаете? Иногда приходится выбирать между бензином и другими вещами, которые действительно нужны. Президент имеет к этому отношение. Но я думаю, когда делают ненужные вещи с другими странами, из-за этого все дорожает. Ваш президент. Ваш президент. Ваш президент. Ваш президент. Не мой. Этот парень особенный. Из-за того, что он делает сейчас. Все, что происходит, из-за вашего президента. Эксперты предупреждают, если нефть закрепится выше 100 долларов за баррель, бензин в США может приблизиться к 4 долларам за галлон в среднем по стране. Это ударит не только по автомобилистам. Подорожают авиаперелеты, логистика и транспорт. А рост цен на энергию может замедлить экономику и усилить риск рецессии. Если цены продолжат расти выше 100 долларов за баррель и приблизиться к 110 долларам, то средняя цена бензина по стране может приблизиться к 4 долларам за галлон. Это болезненно для потребителей и, вероятно, болезненно и для политиков. Мы также увидим рост цен на авиабилеты, поэтому путешествия станут дороже. Кроме того, есть и вторичные последствия, например, для фондовых рынков. Если стоимость портфелей акций людей падает, их пенсионные накопления становятся менее ценными, мы можем потерять потребительскую уверенность и, возможно, даже деловую активность, что может подтолкнуть экономику к рецессии. Вся система становится немного парализованной, особенно в регионе Персидского залива. Пока это не закончится и движение танкеров не восстановит нормальную работу, цены на бензин будут оставаться повышенными. Боюсь, что 4 доллара за галлон могут быть только первым этапом, потому что даже если текущая фаза войны закончится, мы уже вступили в новую эпоху геополитической нестабильности в этом крайне важном для поставок нефти и газа регионе. И это может продолжаться довольно долго, возможно, даже до конца президентского срока Дональда Трампа. Канцлер Германии Фридрих Мерц заявил, что нет оснований для смягчения санкций против России. Он подчеркнул, что солидарность с Украиной важнее давления на энергетические рынки. По его словам, если война США и Израиля с Ираном завершится быстро, рынки нефти и энергии стабилизируются, но это не повлияет на политику санкций. Германия готова сохранять ограничения ради поддержки Украины. Я разделяю надежду американского президента на то, что эта война быстро закончится. И если она закончится быстро, тогда мы также увидим относительно быстрое восстановление нормальной работы нефтяных и энергетических рынков. И именно поэтому, с нашей точки зрения, также с моей точки зрения, нет оснований рассматривать смягчение санкций против России. И перед выбором между санкциями и солидарностью наша позиция ясна. Мы стоим на стороне Украины и также готовы при необходимости пережить такой период. Помощь Украине не должна прерываться. В Тегеране на площади Вали-Аср появился мурал. Убитый в результате израильского авиаудара верховный лидер Ирана аятолла Али Хаминеи передает флаг своему сыну и преемнику Моджтабе Хаминеи. За процессом наблюдает идеолог и основатель Исламской республики аятолла Рухолла Хамейни, умерший в 1989 году. Многие европейские искусствоведы и специалисты по массовым коммуникациям отметили в этом мурале необычное цитирование иранской пропагандой классических сюжетов европейской живописи. В частности, это выглядит как интерпретация античных сюжетов живописцами эпохи классицизма, что не укладывается в жесткий исламистский канон режима аятолл. В понедельник, 9 марта, Моджтаба был назначен верховным лидером Ирана, что, по мнению некоторых аналитиков, демонстрирует контроль над страной сторонников жесткой линии и закрывает путь к быстрому окончанию войны на Ближнем Востоке. 56-летний шиитский священнослужитель Моджтаба Хаминеи стал черным банкиром и теневым управляющим Ираном, опираясь на силовые структуры корпуса стражей исламской революции и их обширную бизнес-империю. Он противостоит реформаторам, стремящимся к диалогу с Западом и ограничению ядерной программы Ирана.
Несмотря на кровавые репрессии, часть населения страны готова противостоять масштабе и выходить на массовые протесты ради обретения гражданской и религиозной свободы в Иране. США и Дональд Трамп уже заявили, что считают Муджтабу Хаминеи неприемлемым кандидатом и требуют безоговорочной капитуляции Ирана. Белый дом сообщил, что США начали уничтожение иранского ракетного потенциала. Пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Левитт отметила, что кампания идет быстрее запланированного и завершится, когда Дональд Трамп сочтет цели достигнутыми, а Иран полностью и безоговорочно капитулирует. Тенденция очевидна. Боевые возможности США растут, становятся более смертоносными и доминирующими с каждым днем. В то время как способность иранского террористического режима отвечать быстро сократилась. Сейчас вооруженные силы США переходят к ликвидации инфраструктуры производства ракет в Иране. Наши невероятные бомбардировщики Б-2 недавно сбросили десятки 900-килограммовых бомб, проникающих на глубоко зарытые ракетные объекты. Далее заявленные цели операции Epic Fury остаются прежними — уничтожить баллистические ракеты террористического режима, стереть с лица земли иранскую ракетную промышленность, гарантировать, что их террористические прокси больше не смогут дестабилизировать регион и не допустить, чтобы Иран получил ядерное оружие. Президент Трамп уверен, что эти цели будут достигнуты быстро. Каковы ваши текущие сроки того, сколько продлится война? Итак, как вы знаете, Стив, первоначальный план президента и вооруженных сил США предусматривал примерно от 4 до 6 недель для достижения всех целей операции Epic Fury. Снова, чтобы уничтожить их ракеты и их способность их создавать, уничтожить их флот, навсегда лишить их ядерного оружия и, конечно, ослабить их злонамеренных террористических прокси в регионе. Мы знаем, что вооруженные силы США и наши храбрые бойцы быстро и эффективно выполняют эти задачи значительно раньше запланированного срока. Но в конечном итоге операции завершатся, когда главнокомандующий решит, что военные цели полностью достигнуты, реализованы, и что Иран находится в положении полной и безусловной капитуляции. Будут ли они это признавать или нет? Reuters сообщила, что около 150 военнослужащих США получили ранения. Можете ли подтвердить это число и дать подробности? Я не могу подтвердить точное число. Я знаю, что оно примерно в этом диапазоне, но я бы обратилась в Пентагон за конкретным числом раненых на данный момент. Сенатор-демократ Ричард Блюменталь после закрытого брифинга о ходе войны с Ираном заявил, что обеспокоен возможным началом сухопутной операции и риском для жизни американских солдат. Напомним, президент Дональд Трамп отказался исключить использование сухопутных войск в Иране. По данным источников агентства Reuters, в 10-дневной войне с Ираном получили ранения до 150 американских военнослужащих, тогда как ранее Пентагон сообщал только о 8 серьезно пострадавших. После этого брифинга я, честно говоря, возмущен и разгневан, как и после любого предыдущего брифинга за мои 15 лет в Сенате. У меня осталось больше вопросов, чем ответов, особенно о цене войны. Мои вопросы остались без ответа, и я буду требовать ответов, потому что американский народ заслуживает знать. И, пожалуй, больше всего меня беспокоит угроза жизни американцев, связанная с потенциальной отправкой наших сыновей и дочерей на территорию Ирана. Похоже, мы движемся к размещению американских войск в Иране для достижения любых потенциальных целей. И есть еще, что не менее тревожно, признаки активной российской помощи Ирану, подвергающие опасности жизни американцев, в буквальном смысле. Россия, похоже, активно и интенсивно помогает нашему врагу, используя разведывательные данные и, возможно, другие средства. И Китай также может оказывать помощь Ирану. Поэтому американский народ заслуживает знать гораздо больше, чем ему рассказала эта администрация. О цене войны, об опасности для наших сыновей и дочерей в военной форме и о потенциальной дальнейшей эскалации и расширении этой войны. Выбор, сделанный этим президентом, а не американским народом, может иметь огромные последствия для жизни американцев. Президент Украины Владимир Зеленский сообщил, что секретарь Совета национальной безопасности и обороны Украины Рустем Умеров направляется на Ближний Восток вместе с украинскими военными для помощи в организации защиты от атак иранских дронов. Украина направила подразделения ПВО в Катар, Объединенные Арабские Эмираты и Саудовскую Аравию. А украинские специалисты будут работать также на базе США в Иордании. Сейчас наша команда — это и военные, и Рустем на пути в регион залива.
где наши ребята могут помочь в защите жизни и стабилизации ситуации. Мы видим, какие вызовы сейчас возникают из-за ударов с Ирана, из-за всей этой войны, которая может затянуться. Фактически иранский режим заблокировал Ормузский пролив, а это один из основных маршрутов поставки нефти и газа на мировой рынок. Это значительная дестабилизация. Никто в мире пока не может сказать, сколько все это продлится, но важно, чтобы защита жизни реально заработала как можно скорее. Стабильность нужна и нам. Нужно, чтобы те, кто сейчас обращается к Украине за поддержкой, продолжали помогать нашей защите, нашей ПВО прежде всего. Соглашение по дронам — это правильная перспектива быть с нами в производстве дронов, в их применении. И все видят теперь, что альтернатив этой перспективе нет. Украина имеет самый большой в мире опыт противодействия ударным дронам, и без нашего опыта региону, заливу, всему Ближнему Востоку, партнерам в Европе и Америке будет очень сложно просто построить сильную защиту. Мы готовы помогать тем, кто помогает нам, помогает Украине. Рустем Умеров вместе с нашими военными, вместе с разведкой Министерства обороны, МИД, будет готовить конкретные договоренности. Всемирная организация здравоохранения предупредила о рисках для здоровья из-за так называемых «черных дождей», которые выпадают в Иране после ударов по нефтяной инфраструктуре. Медики предупреждают, что осадки с примесями нефти и кислотных веществ могут вызывать прежде всего проблемы с дыханием. Черный дождь и сопровождающий его кислотный дождь действительно представляют опасность для населения. Прежде всего, для дыхательных путей. Он может быть кислотным, в зависимости, конечно, от конкретных условий. Мы поддерживаем связь с больницами и властями, и иранские власти выпустили предупреждение, рекомендуя людям оставаться в помещениях, особенно на фоне ударов по нефтехранилищам. Согласно имеющейся у нас информации, и не будем забывать, что данные о веществах и атаках мы сейчас получаем главным образом из официальных источников, то есть от иранских властей, под угрозой находятся нефтехранилища и нефтеперерабатывающие заводы, по которым были нанесены удары, что вызвало пожары и серьезные опасения по поводу качества воздуха. Поэтому такая рекомендация — вполне разумная мера. Все, конечно, зависит от точного места, где вы находитесь, от направления ветра и других факторов, но в целом этот совет абсолютно оправдан. В понедельник Тегеран оказался окутан густым черным дымом после удара по нефтеперерабатывающему заводу. По данным ВОЗ, пожары на нефтехранилищах и перерабатывающих предприятиях вызвали серьезное загрязнение воздуха. Организация также получила несколько сообщений о выпадении осадков с нефтяными примесями. На одном из видео, переданном сотрудникам возагентству Reuters, видно, как у входа в офис организации в Тегеране убирают черную жидкость. Иран обвиняет ООН и Совет Безопасности в игнорировании гуманитарной катастрофы, вызванной атаками США и Израиля. Посол Ирана в ООН заявил, что США, как страна, возглавляющая сейчас Совбез ООН, оставляет без внимания все просьбы о созыве заседания по вопросу атак на Иран. Сегодня 11-й день этой жестокой войны против народа Ирана, которая началась 28 февраля. В это время Соединенные Штаты и израильский режим продолжают свои масштабные атаки против Ирана и иранского народа без пауз день и ночь. Они намеренно и избирательно нацеливаются на гражданских лиц и гражданскую инфраструктуру по всей моей стране. Они не проявляют уважения к международному праву и не сдерживаются в совершении этих преступлений. Плотно населенные жилые районы и критически важная гражданская инфраструктура целенаправленно подвергаются ударам. К этому времени ужасные преступления привели к мученической смерти более 1300 гражданских лиц. Они также уничтожили 9669 объектов гражданской инфраструктуры, включая 7943 жилых дома, 1617 торговых и сервисных центров, 32 медицинских и фармацевтических учреждения, 65 школ и учебных заведений, 13 зданий Красного Креста и несколько объектов энергоснабжения. Эти цифры продолжают расти ежедневно, поскольку США и Израиль продолжают военные атаки и военные преступления в городах по всему Ирану. Вчера президент США открыто выразил гордость разрушением гражданской инфраструктуры, военно-морского флота Ирана и убийством иранских моряков. Их намерения ясны – запугать гражданских, устроить резню невинных людей и вызвать максимальное разрушение и страдания. Мир наблюдает, как незаконное и безответственное государство вместе с нелегитимным режимом целенаправленно атакует иранские школы, больницы, жилую инфраструктуру, спортивный зал и объекты помощи. Эти атаки уже унесли жизни сотен невинных граждан, включая женщин и детей.
Глубоко прискорбно, что Совет Безопасности продолжает оставаться безмолвным. Совет закрывает глаза на это серьезное нарушение, несмотря на свою основную обязанность по уставу ООН – поддерживать международный мир и безопасность. Некоторые члены Совета пытаются изменить роли и позиции жертв и агрессоров. Они стремятся вознаградить агрессора и наказать жертв посредством предвзятой и политически мотивированной резолюции. Такое действие, если будет принято, серьезно подорвет доверие и легитимность Совета. Если будет принято, это станет пятном на репутации Совета Безопасности. Если будет принято, агрессоры, Израиль и США, будут вознаграждены и почувствуют себя вправе совершать дальнейшие акты агрессии. Сегодня это Иран, завтра это может быть любое другое суверенное государство. Международное сообщество должно действовать сейчас, чтобы остановить эту кровавую войну против народа Ирана. Мы примем все необходимые меры для защиты нашего народа, нашей территории и нашей независимости. Мы вновь обращаемся ко всем государствам-членам с призывом осудить эту агрессию и принять срочные меры для прекращения этой преступной войны против иранского народа. Войны, которая представляет серьезную угрозу региональному и международному миру и безопасности. Благодарю вас. Женская сборная Ирана по футболу прибыла в Куала-Лумпур рейсом из Сиднея после того, как Австралия предоставила убежище нескольким участницам команды, опасавшимся расправы со стороны иранских властей за отказ публично исполнять гимн исламистского режима на чемпионате мира. Австралия предоставила визы 5 спортсменкам. Еще 2, по сообщениям местных СМИ, также обратились за убежищем. По информации ABC News, одна из участниц сборной могла в последний момент отказаться сесть на рейс в Сиднее. Офис генерального прокурора Ирана сообщил, что оставшиеся участницы команды были приглашены вернуться на родину с миром и заверениями в полной безопасности. Еще один эффект войны в Персидском заливе – остановился не только экспорт нефти, но и торговля ароматным рисом басмати. Это основной продукт питания в странах Персидского залива. Иран и арабские страны региона импортируют его по морю из Индии. Она основной производитель этого товара в мире. Но из-за боевых действий и перекрытия Ормузского пролива торговля рисом басмати остановилась. Из-за войны с Ираном наши поставки риса басмати приостановлены. Когда мы обратились к моему экспортеру из Нью-Дели с просьбой об оплате, он ответил: «Ваша партия риса возвращена. Мы сможем оплатить ваш долг только после завершения сделки». Из-за этого цены на рис басмати упали, объем работы сократился, и это затронуло всю отрасль, включая фермеров. Около 400 тысяч тонн индийского риса скопились в портах и в транзитных перевалочных пунктах. Экспортные сделки начали срываться после того, как стоимость морских перевозок выросла более чем вдвое на фоне атак США и Израиля на Иран. Проблемы с экспортом совпали с рекордным урожаем басмати в Индии. В результате внезапного падения внешнего спроса цена на этот рис уже снизилась почти на 6%.